Давай, блядь, чтоб видео, блядь, бабок заработать, лень на Антоху тоже. Чтобы он побежал и в забор уебался. А Миза сать хочет. На шпалах. Ну давай быстрее, блядь, у меня батарея садится. Да любого какого-нибудь литрового, только Да не успеешь, обычного. подкинет. Ну. Давай, лей. Все, нормально уже. Я не знаю, кто будет зажигать. Давай. Чё, где зажигалка-то, где? У кого? А что, еще зажигалка нужна, что ли? Смесь фруктов. Подождите, подождите. А что такой А запах кто будет пошел? поджигать? Я не буду. Нет, а сейчас полев поджигать. Тоже ёбнут. Уже сейчас все ёбнет. А он Мизи со спичками идет. Да-да-да, Так, кидай давай. издалека, Митя. Так, Мизя, издалека только кидай. Давай кидай. А ты сразу только это, и сразу кидай 2, 3. 10. Вау! Юрий Александрович, много маленьких, да?